сегодня я буду рассказывать о Джастина Тимберлейка. Джастин Тимберлейк родился 31 января 1981 года. Американский актер, продюсер, певец, композитор и танцор. Родился в Мемфисе, Теннисе, США. А полное имя Джастин Рэндалл Тимберлейк. Родители Джастин Линс Хэрис и Рэндалл Тимберлейк. Его родители родились в 1900... Uh, в 1985 году затем мать вышла замуж за э, замуж, когда Джастину было 5 лет. Э, первые шаги в музыкальной карьеры Джастин сделал на телевизорном что э, шоу Сам шерст», э, исполняя песни на стиле кантри под именем Джастин Рэндл. Э, в 1993 году э, Джастин выпуст, э, выступал в детском шоу «Клуб Бигги Мауса», где познакомились с будущей коллегой в группе. Чейзму. Когда в 1995 году э, э, шоу закончилось, Джастин пригласил Чейзом в новую музыкальную группу, которая в школе прославилась как «Энсуэнс» в мае 1998 года. Группа выступила в виде альбом который который э, разошелся более чем э, 10 миллионов тиражом. Третий судебный альбом «Nosun Snow String вышел в 2000 году, продан в количестве около 15 миллионов экземпляров. В э, том же году группа «Тимберлайк» получила три награды в церемонии в, э, в речении э, MTV. А Мне что еще есть про «Джастина Тимберлайка»? В 2002 году Тимберлейк начал сольную карьеру, записав э, альбом Часть э, э, две премии Грей. В следующем э, году стал главным лауреатом на MTV э, в Your Awards. Э, свой э, второй альбом э, Future Sex, Love Sounds, еще две премии играли. Он записывал э, вместе с э, романским хип-хоп продюсером, который был и автором песен Тимберлейка. Диск появился на полках музыкальных магазинов в 2006 году. Карина, а Тимберлайт, Тимберлейк с кем он дружить? Ну, из тех, которых, ну, из тех, которых Эмили Носман. Эмили Осмен, Майли Сайрус, Дебби Райан и Селена Гомес, то он, он дружит, по-моему, только с Селеной Гомес. Ну и Эмили Осмен и Сайрус. Ну, так не дружит, я а, знакомы. Ясно. Ну а что еще есть? Я не договорила и стал одним из самых популярных э, года, Кроме карьеры певца Джастин, начал сниматься в кино первым как дебютом Тимберлейка Стандарда в телевизионном фильме. Они поменялись местами в 2000 -го году. В э, январе 2001 -го году на экране кинотеатра вышел фильм Альбадок, в котором Джастин исполнил одну из главных ролей. Отзывы на игру Тимберлейка были в основном положительными. Среди других роботов Джастина кино роли в таких фильмах Вольный случай э, 2001 год, Айдисон 2005 сказки Юга, 2006 черные змеи 2006 год, Секс Гуру, 2008 год, открытая дорога назад, 2009 год, социальная сеть 2010 год, училка 2011 год, время 2011 и другие. Но о том мы не сказать, потому что мне Карина не разрешает. Ну и тем более, ну это на все. Это пока мы что на проезжести, на лайка все. В следующем выпуске мы вам расскажем про Мичело Мауса. Пока!